Кто Уважаемые коллеги, спасибо за спич Артема Александровича. Очень жалко, что его не было на Координационном совете. Он может много интересно рассказать, но на Координационном совете его не было. А я призываю сейчас не нарушать закон. Это первое. Потому что я настаиваю, было должностное преступление. Владимир Васильевич Миколаенко, после того, как секретарь совета подписала решение Коалиционного совета, вызывал к себе сотрудников исполкома и заставлял их рассылать депутатам сфальсифицированную повестку дня. Это первый пункт. Я лично сделаю заявление. Если кто-то не хочет этого, я сделаю это заявление, Владимир Васильевич. Не улыбайтесь там. Второй я момент. думаю, что ваша заява уже момент. важлива. Виталий Владимирович, со стороны злочинев, у я думаю, что вы больше профессионал, чем я. У меня... у вас вызвали в суду. Я злочинец. Владимир Васильевич. Тому, вы, вы знаете, сейчас... будь ласка. Вы знаете, сейчас, я такая вы сейчас поговорка, что Павіє ніколи не стане прачкою. Шахрай також, Віталій Володимирович, ніколи не стане порядною людиною. Я сказав про рішення суду, яким ви визнаний. Я сказав, що є рішення суду, Віталій Володимирович. Тому не треба, будь ласка, маніпулювати.